антуража, без мебели, без обстановки. Потому как костюм диктует у нас, костюм диктует мне. Поэтому остальные, что у нас осталось? Так, Удовенко у нас осталось. Потом у нас Раскевич, Юдина, да? Да. И еще Каперная Анастасия, Белорус у нас, значит, жилище египтян, жилище Цветовой. А Лебедева. Подождите, сейчас я Лебедева дам. Так, берут у нас, значит, жилище египтян и мебель. Из чего оно сделано так? Так. И наконец, значит, Лебедева. Кого я именно назвала? Лещенко и Голубева, да? Была Голубева. Была Лещенко. Пожалуйста, возьмите ювелирные украшения. Ювелирные украшения. Тебя называли Юдина, еще кого нет. Конечно. А где у нас заочники? А я их не назвала? Так, значит,